Это лекционная программа Фотобукфест, 7-й день. Сегодня у нас в гостях совершенно замечательный, энергичный лектор, спикер Дельфин Бедель, издатель, художник, исследователь. Хочу поблагодарить сразу, чтобы не забыть нашего очень важного партнера, посольство Франции и Французский институт в Москве, за то, что они поддержали приезд Дельфина в Москву сюда к нам на фестиваль. Передаю слово лектору. Сегодня лекция пройдет на французском с последовательным переводом на русский язык. Bonjour, hello, привет. Donc mon nom c'est Delphine Bedel, je suis éditrice et photographe. Меня зовут Дельфин Бедель, я издатель и фотограф. Et je vis à Amsterdam et je suis enchantée d'être à Moscou pour la première fois. Я живу в Амстердаме и очень рада быть впервые в Москве. Donc je remercie Ekaterina et Marina pour leur aide, pour leur invitation et aussi l'Institut français qui a permis que je puisse venir ici. Спасибо большое Катерина и Марина, что пригласили меня. Я очень рада сюда приехать, и спасибо большое посольству Франции, институт. Et bien évidemment le Lumière Brother Photography Center, ça me fait toujours drôle de dire en anglais, mais... И, конечно же, спасибо музею, центру братьев Люмьер. Aujourd'hui, comme c'est le premier festival du livre photo en Russie, je vais me concentrer sur la présentation de mon travail photographique et éditorial, et je ne vais pas du tout parler de mon travail comme curateur. И поскольку это первый такой фестиваль фотокниги в России, то я буду больше говорить о своих работах как фотографе и издателе, и меньше о том, практически не буду говорить о своей кураторской работе. Et donc voilà, on va se rapprocher de l'ordinateur. Пойдем к компьютеру. Et merci Elena de traduire mes paroles. Ну, а я, собственно, буду заниматься переводом. Alors, commençons par le commencement. Pourquoi publier? Why publish? Начнем сначала. Зачем надо издаваться? J'enseigne depuis presque 10 ans l'édition, et une des premières questions que je demande toujours à mes étudiants quand ils arrivent avec leur projet de livre, c'est est-ce que ton projet vaut la peine de couper un arbre? Я уже более 10 лет преподаю как раз издательское дело, и каждый раз, когда ко мне приходят студенты со своими книгами, первый вопрос, который я им задаю, это стоит ли ваш проект того, чтобы срезать дерево? Et par cette question, je veux dire, quelle est l'urgence de ce projet? Est-ce que c'est nécessaire que ce projet devienne un livre? Est-ce qu'il peut exister sous une autre forme? Est-ce que ça peut être une vidéo, une série photo, une performance ou un article dans un journal? Pourquoi ça doit être un livre? И я также спрашиваю, есть ли какая-то срочность у этого проекта, то есть почему он должен быть именно книгой? Может быть, он может существовать в другой форме, в виде видео, в виде серии фотографий, в виде какого-то перформанса. То есть в чем необходимость того, чтобы этот проект стал именно книгой? Et quand je parle d'urgence, il y a différentes manières de comprendre cela. Quelle est l'urgence peut-être sociale ou sociétale ou je suis intéressée par les livres qui vont transformer ma vision du monde, ma manière de percevoir les choses, de les ressentir, qui vont me permettre d'accéder à des mondes que je ne connais pas. И когда я говорю о срочности, к этому можно подходить очень по-разному. Это может быть, например, какая-то социальная или общественная срочность. То есть для меня важно, чтобы проект, чтобы книга, она меняла мой взгляд на мир, на то, как я смотрю на те или иные вещи, которые я, может быть, до этого вообще не видела. Qui vont me transformer ma vision des choses ou peut-être la manière dont on peut vivre ensemble. Je pense que les livres jouent un rôle important dans notre vie et ont un pouvoir de transformation. То есть я считаю, что книга – это тот инструмент, который может полностью изменить мой взгляд на вещи. Это очень важный инструмент в нашей жизни, именно с той точки зрения, что она очень меняет то, как мы смотрим на мир.
Je publie surtout des jeunes artistes, des jeunes photographes et des designers. Я часто публикую молодых фотографов, художников, дизайнеров. Et je vois mon rôle dans le processus de les aider à faire des livres comme un amplificateur, leur aider à trouver leur voix et à ce que cette voix ait un écho et une résonance. Да, и я вижу свою роль как своего рода такой усилитель. То есть вот они представляют свои работы, а я пытаюсь помочь, чтобы они действительно резонировали, зазвучали и произвели какой-то эффект на людей. Et encore une fois, quand je dis aux gens, ça ne veut pas dire toujours des choses très graves ou dramatiques, mais c'est juste des livres qui vont me questionner sur ce que je crois ou sur la manière dont je pense ou dont je regarde des images. И когда я говорю срочно, это не обязательно что-то драматичное или серьезное, это просто что-то, что поменяет мой взгляд на вещи, то есть что заставит меня взглянуть на мир по-другому. Donc voilà, comme introduction. Je vais présenter la conférence en 3 parties. La première sur 2 livres que j'ai publiés, puis mon travail éditorial, et puis dans la 3e partie, ma recherche doctorale. Моя лекция будет состоять из 3 частей. Первая — это 2 книги, которые я издала, затем о... Doctorat, PhD. Mon travail d'éditeur. Это работа моя как издателя, и 3 — это моя исследовательская работа как докторская диссертация. Avant de commencer, j'aimerais savoir qui dans l'audience a déjà fait un livre. Прежде чем начать, я бы хотела узнать, кто из вас уже делал книгу. Et ceux qui n'ont pas fait de livre, qui a envie de faire un livre. А из тех, кто не делал, или кто бы хотел сделать. Donc, plus ou moins tout le monde a envie ou a déjà fait des livres dans la salle. Да, то есть практически все либо уже делали, либо хотят сделать книгу. Très bien. Donc, vous connaissez cette question. Поэтому этот вопрос вам понятен. Зачем публиковать? Donc, le premier livre dont je vais parler, c'est All That Is Solid Melts into Air. Первая книга, о которой я хочу рассказать, то есть все то, что твердое плавится в воздух. Notes on tourism, notes sur le tourisme. Notes sur le tourisme. И эта книга не о туризме. Tout mon travail photographique est autour de l'histoire de lieux qui sont des lieux soit historiques, des paysages, monuments, qui sont en train de se transformer en destination de loisirs ou en destination touristique. C'est sur comment un lieu est en train de devenir un lieu de tourisme. И то есть каждая моя книга, она посвящена какому-то месту, которое как раз в процессе какой-то трансформации, то есть которое может стать новым каким-то туристическим направлением, то есть какой-то памятник или еще что-то, где возникает что-то интересное, что может как-то совершенно изменить его облик. Donc c'est pour des raisons historiques, politiques, économiques, sociales. Il y a parfois un facteur de raisons qui vont faire qu'un lieu devient un site de tourisme ou de loisirs. Да, то есть очень разные причины могут повлиять на то, что место станет туристическим, какие-то политические, экономические, социальные, совершенно разные. Et je m'intéresse à ce moment d'incertitude avant que le lieu soit transformé, quand il y a encore ces possibles transformations. Est-ce que ça va devenir un lieu de tourisme ou dans les lieux, ou des lieux qui font l'objet d'une controverse? Oui, où il y a une controverse. И то есть мне всегда интересно как раз увидеть места, которые, я не знаю, станут ли они таким туристическим местом или нет, то есть в таком противоречии, как бы, то есть понять, что с этим местом будет, станет оно, не станет чем-то другим. Et ce livre, c'est le premier que je considère comme vraiment mon livre, un essai photographique. Et il est sur 3 lieux en Allemagne qui ont une histoire controversée. Il y a une sculpture. Oui, vas-y, parle. И эта книга о 3 местах в Германии, которые как раз очень такие, с моей точки зрения, противоречивые. Donc il y a un monument. Первый — это памятник. Un immeuble. Второй — это здание. Et un paysage. И пейзаж. Et le point de départ de beaucoup de mes projets, c'est une anecdote ou une histoire que je vais lire dans un journal ou qu'on va me raconter.
И точка отчета моей работы почти всегда начинается с какая-то история, какая-то заметка, какой-то анекдот, то есть что угодно, может быть, какая-то публикация в журнале. Или кто-то мне о чем-то рассказал. Donc voilà. J'ai invité aussi des auteurs à contribuer à ce livre, le philosophe Bruno Latour, l'historien de l'ésotérisme Marco Passi et des historiens d'art et d'architecture. Я также пригласила в качестве авторов философа Бруно Латура, историка эзотеризма Марко Пасси и историков искусства и архитектуры. Pour avoir différentes perspectives, non pas sur mon travail, mais sur les lieux. Чтобы представить разные точки зрения не на мою работу, а на само место. Le premier lieu, c'est à Berlin, dans une forêt de Berlin. Donc, à l'époque, j'étais en résidence d'artiste à Berlin et un article de journal était le point de départ de ce projet. À Berlin, dans une forêt de Berlin. То есть это место, это лес в Берлине, и я как-то прочитала какую-то статью об этом месте. C'était en 2005 et à l'époque, la ville a redécouvert que le plus grand mémorial de Lénine n'avait pas en fait été détruit, mais était enterré dans une carrière de sable. И в 2005 году как раз была эта статья о том, что самый большой мемориал Ленину не был разрушен, а был как раз похоронен в песчаном, зарыт как-то, спрятан в песчаном карьере. Et l'Office du tourisme de Berlin, en alliance avec le Parti communiste, ont décidé de déterrer la sculpture et de la reconstruire comme site touristique. И, соответственно, Министерство туризма вместе с коммунистической партией, они решили этот монумент, этот памятник откопать и сделать это туристическим таким Donc, vous объектом. pouvez imaginer que ça a suscité la controverse. Вы можете представить, что это вызвало противоречивую реакцию. Et ce qui m'a intéressé dans l'article, c'est que le site est gardé et le gardien s'appelait Alfred Karl Marx. И это место охраняется, и что меня заинтересовало в этой заметке, что этого охранника его звали Альфред Карл Маркс. Donc Alfred Karl Marx était chargé d'empêcher qu'on vole Lénine. И, соответственно, этот Альфред Карл Маркс должен был следить за тем, чтобы Ленина не украли. Donc c'était un retournement de l'histoire intéressant. Это такой интересный ход в истории. Et j'ai voulu rencontrer le gardien. И я захотела встретиться с этим как раз охранником. Et l'interviewer sur son travail. И взять у него интервью по поводу его работы. Je n'ai jamais trouvé Karl Marx. Je l'ai jamais trouvé. Я его никогда не удалось с ним встретиться. Mais j'ai fait un livre. Но я сделала книгу. Donc le livre, donc ça c'est l'endroit où il est enterré. Et si on passe la barrière qui est là, on pourrait se faire tirer dessus par Karl Marx. C'est oui. То есть это то место, где, собственно, как раз зарыт этот памятник, и, соответственно, если это... C'est marqué qu'on se fera tirer dessus si on passe la barrière. И то есть если пройти через ограждение, как раз там указано, что вас могут, соответственно, Карл Маркс может вас застрелить. Donc voilà. Donc c'était le premier lieu. Et finalement, l'année dernière, ils ont déterré la tête de la sculpture. И, наконец, в прошлом году они откопали голову скульптуры. Et l'ont mise dans un musée. И поместили ее в музей. Donc voilà. Le deuxième lieu, c'est un lieu qui était aussi dans un moment de transition. Второе место тоже было в процессе изменения. Et qui est le premier site de loisirs de masse. De mass tourisme. То есть это было первое такое место массового туризма. Voilà le site. Il s'appelle Prora. Вот это место. Prora. Оно называется Prora. Sur la mer Baltique. C'est un bâtiment qui fait 7,5 km de long. На Балтийском море
длиной 7 километров. et qui a été construit par les nazis. Нацистами было построено это здание. Et à quoi ça c'est le site de loisirs. Ça ressemble à ça l'architecture. Non, de vacances. De vacances. То есть это, как, видимо, было построено как здание, где проводить отпуска, каникулы. C'était fait pour 20 000 personnes. На 20 тысяч человек было построено здание. Le site n'a jamais été fini avant la guerre. Его не удалось завершить строительство его до начала войны. Pendant la guerre, c'était un hôpital. Во время войны это был госпиталь. Et après la guerre, il s'est retrouvé à l'est. А после войны он оказался на востоке. Et c'est devenu une base secrète de l'armée rouge. И стала такой тайной базой Красной Армии. Et ils ont d'abord essayé de le détruire, Они сначала попытались его разрушить, mais ils n'ont pas réussi. но не удалось. Et donc ils ont fini la construction du site. И поэтому решили его достроить, закончить строительство. Après la fin du mur, c'est devenu un site de rave party, pour faire dance party. И потом это стало местом для танцевальных вечеринок. Des clubs se sont installés dans tout le... То есть по всей длине здания сделали клубы. Donc, dans une vie très courte, il avait déjà été beaucoup de choses. Et à ce moment-là, la controverse était de savoir si on faisait de ce site un site historique ou une base de loisirs, une base de vacances. Non, si ça devient un site historique ou si ça devient, si on finit le projet nazi en fait. И в итоге, то есть было интересно, как раз, то есть это здание столько всего разного уже пережило, и было интересно, чем же оно в итоге станет, историческим местом или вернется к тому, для чего его, собственно, построили нацисты. То есть вот этой базой, местом для отдыха. Les historiens étaient opposés à ce qu'on rénove le site. И историки не хотели, чтобы его реставрировали. Et finalement, le site aujourd'hui est entièrement rénové et c'est une base de vacances. И то есть сейчас, тем не менее, его полностью отреставрировали, и это такая база отдыха. Ce que les historiens voient comme une continuation du projet nazi. Что историки видят как продолжение, собственно, как раз проекта нацистов. Et l'inspiration de ce bâtiment, c'était les peintures de Caspar David Friedrich. И вдохновением для строительства этого здания послужила картина Каспара Давида, Et qui était un des plus grands peintres romantiques. один из величайших художников-романистов, Et donc, романтических художников. l'idée de faire un bâtiment de 7 km de long, c'était que chaque vacancier pourrait avoir sa vue romantique sur la mer. То есть идея построить такое длинное здание была, то есть суть была в том, чтобы у каждого, кто находился в этом здании, у него был свой вид такой романтический на море. Et c'était dans le livre, j'ai écrit un essai aussi pour montrer quel peut être le rôle de l'artiste aujourd'hui ou pour répondre à des faits de société. И в книге я также написала небольшое эссе о роли художника как раз в общественной жизни, то есть как он может повлиять на те или иные события. À la suite de ce livre, j'ai décidé de monter ma maison d'édition. Après ça. Oui. И после этой книги я решила создать свой собственный издательский дом. Depuis, j'ai édité plus d'une centaine de livres. До этого я проработала издателем более сотни книг. Il me semble que le livre est toujours le meilleur moyen de raconter des histoires et de mettre ensemble du texte et des images. И мне кажется, что книга — это лучший инструмент, чтобы как раз рассказать историю, чтобы вместе соединить текст и изображение. Les livres que je fais maintenant Книга, над которой я работаю сейчас, n'ont plus de maquette, de demi. Oui, у нее нет макета, то есть нет вот дами. Alors, comme je suis venue ici pour juger les Dummy Book Awards, j'ai déconstruit ma manière de travailler pour supprimer certaines étapes de travail. Меня сюда пригласили быть членом жюри как раз
макетов, да, ваших макетов книг, а я как раз пытаюсь деконструировать, то есть как бы по-другому взглянуть на эту работу и вот обойтись без макетов в данном случае. Donc je vais montrer juste un exemple Я вам покажу пример. qui est là, que je peux circuler. Я могу вот это пустить передам. Tu peux l'ouvrir et montrer les... Открыть, можно показать. Can you just show them like this? So just a bit to see what the book works like. So c'est juste des feuilles comme ça. То есть это отдельные листы, вот так вот. Et la couverture. И обложка. Можете показать обложку? Donc il n'y a jamais eu de maquette pour ce livre. Я не делала макета для этой книги. C'était au départ juste des photos faites avec mon iPhone. Вначале это были просто фотографии, сделанные на iPhone мною. Et le projet qui est derrière ces photos, А проект, который стоял за этими фотографиями, était la sauvegarde d'un jardin botanique это было спасение ботанического сада à Amsterdam. в Амстердаме. En partant juste de photographies que j'avais réalisées avec mon téléphone, То есть, начиная просто с фотографий, которые я сделала на свой телефон, et en les présentant à différents événements, и которые представляли различные события, on a réussi à réunir un groupe de travail удалось объединить целую группу работ et de sauver le jardin de la destruction. Таким образом удалось спасти этот сад от разрушения. Donc je voulais, au moment où on a fait l'édition, on ne savait pas encore si on pourrait sauver le jardin. Когда мы публиковали книгу, было еще непонятно, удастся ли спасти этот сад. Donc je voulais faire un objet très simple comme un vieil album de plantes pressées, tu sais quand on fait sécher les plantes. Я хотела сделать очень простой альбом, что-то типа гербария. Et l'édition risquait d'exister plus longtemps que le jardin lui-même. И был риск того, что книга просуществует, ну, само это издание просуществует дольше, чем сам сад. Donc voilà les photos, si vous voulez. Вот фотографии. Ouais, tu peux les montrer. Можете показать. Donc c'est juste deux exemples parmi beaucoup de projets photographiques. Это один из примеров моих фотопроектов. Voilà le jardin qui est la plus grande collection de cactus des У него самая большая коллекция кактусов в Голландии. Ça c'est aussi un autre livre fait sans maquette. Это еще одна книга, сделанная также без макета. Donc j'ai monté en 2009 ma maison d'édition. В 2009 году я открыла собственное издательство, qui s'appelle MetaBooks, donc c'est Metadata and Books. Которое называется MetaBooks, то есть метаданные и книги. Et l'idée c'est à la fois une recherche sur le futur de l'édition. С одной стороны, это исследование будущего издательского дела, то есть куда оно развивается. Et la digitalisation du livre. И то, что книга становится цифровой. Je vais présenter les deux, donc quelques couvertures de livres. Я хочу показать несколько обложек книг. Donc je travaille toujours en collaboration, soit un photographe et un artiste ou avec un designer. Я всегда работаю в сотрудничестве с фотографом, либо художником, либо дизайнером. Et le travail, le livre est le fruit de cette collaboration. И книга – это плод, собственно, вот этого сотрудничества. Et de travailler aussi très étroitement avec un imprimeur. Также очень тесно работаем непосредственно с печатью. Et de constituer vraiment une équipe. С типографией, то есть с теми, кто печатают. Et de constituer une équipe, oui.
И, то есть, ну, со всей командой, то есть, которая занимается подготовкой книги к изданию. Et comme je m'intéresse au livre, à sa circulation, à sa distribution, en 2011, j'ai organisé une foire du livre. И так как мне интересна книга, ее как ее дальше распространить, спасибо большое, распространить и что с ней будет дальше, то я организовала книжную ярмарку. Je sais pas pourquoi ça va. Des drôles de choses, mais. Okay. Donc, je vais présenter juste deux éditions assez représentatives du travail. Я хочу показать два наиболее таких характерных издания, наиболее, которые могут лучшим образом представить то, что я делаю. Maya Rocha, c'est une artiste suisse avec qui j'ai déjà fait 3 livres. Швейцарская Oui. Художница Майя Рош. Rocha. Майя Роша, с которой я уже делала несколько книг. Donc elle fait un travail assez psychédélique où elle travaille ses images, les retravaille, les déchire, les réassemble. То есть это очень такое психоделическое творчество. Она создает свои работы как бы в несколько слоев, она их разрывает, по-новому собирает. Et donc elle a déconstruit à la fois les fichiers digitaux comme les fichiers imprimés. То есть она как деконструирует как цифровые сами файлы, так и напечатанные. Et on cherchait une manière, dans le processus d'impression, de traduire sa manière de travailler. И мы пытались вот в том, как напечатать это, да, передать ее манеру работать. Et donc le livre a été imprimé 2 fois. Книга была напечатана в итоге 2 раза. Avec 2 techniques différentes. Двумя разными техниками. Ce qui n'avait pas été fait, ce qui n'a pas encore jamais été fait de cette manière. Чего, собственно, до этого никто никогда не делал. Donc l'entièreté du livre est imprimée en offset. То есть она была напечатана офсетной печатью. Et le livre est réimprimé, les mêmes images par-dessus. Les fichiers sont séparés par couleur en risoprint. А затем это было напечатано с помощью ризографии, то есть с помощью трафаретной печати. Donc chaque page est imprimée jusqu'à 5 ou 6 fois. То есть каждая страница была напечатана до 5-6 раз. Ce qui donne une qualité que j'appelle haptique ou tactile. То есть это дает такое гаптическое ощущение, то есть когда вы можете потрогать, осязать, то есть как ухватиться за это. Très, très particulière, très singulière à ce livre. Очень особенно, очень специфично, очень уникальное для вот этой книги. Dans les expositions, elle montre toujours le livre. На выставке мы по-прежнему показываем книгу, то есть вы видите здесь. Et les images sont reproduites à différentes échelles. Ça peut être jusqu'à plusieurs mètres de long. И изображения очень разного масштаба, очень разного размера. Они могут быть 2 метров в длину. Mais le point de départ, c'est d'abord une œuvre qui est un livre, et puis ça deviendra un travail dans l'espace, mais pas l'inverse. Да, то есть мы всегда начинаем работать от книги, а потом уже думаем, как организовать это в пространстве, но не наоборот. Et ça, c'est la manière dont je travaille pour tous les livres. И так я работаю со всеми книгами. C'est d'abord un livre, et puis après, ça deviendra éventuellement une exposition. То есть сначала это книга, а потом это может стать выставкой или какой-то инсталляцией. Donc le travail que je fais, c'est un travail d'accompagnement éditorial, de choisir les images, de pousser l'artiste plus loin dans pour prendre des risques. Да, то есть я сопровождаю эту работу как издатель, то есть оказываю помощь при отборе изображений для книги, также пытаюсь подтолкнуть все время художников, фотографов к тому, чтобы, может быть, сделать что-то более рисковое, более интересное и необычное. Et Maya a inventé son esthétique en faisant des livres. И Майя как раз придумала свою эстетику, создавая эту книгу. Donc c'est assez particulier. Что достаточно необычно. Ça, c'est le dernier livre qu'on a publié. Это последняя книга, которую мы опубликовали. Et qui s'appelle Out of the Blue, de aussi une photographe suisse, Virginie Rebete. Называется она Out of the Blue, то есть как из ниоткуда, тоже швейцарского художника.
qui est très différent du travail précédent puisque c'est parti d'une histoire vraie. Это очень отличается от предыдущей книги, потому что здесь уже реальная история. Qui est l'histoire de Suzanne Leal, qui est une jeune femme qui a disparu il y a 20 ans dans l'État de New York. История Сюзан Руаль, которая исчезла 20 лет назад в Нью-Йорке. À ce jour, elle n'a toujours pas été retrouvée. Ее по-прежнему до сих пор не нашли. Et elle a disparu entre le chemin de l'université et sa maison sans laisser de traces. Она исчезла на пути из университета домой, не оставив никаких следов. On sait juste qu'elle a été kidnappée. Поэтому считают, что ее похитили. Donc le livre a été fait sur la base d'archives de la famille. И книга построена на основе семейного архива. Et des photographes de l'artiste Virginie Rebete. И фотографии, собственно, как раз художника Virginie Rebete. Virginie Rebete. Et donc c'est pré-internet, il y a presque plus de 20 ans. Donc la circulation des images, c'était des images physiques. Да, поскольку это было больше 20 лет назад, то есть практически еще до интернета, то есть распространяли в основном именно сами печатные изображения. Donc le livre est construit sur les photos de Virginie et sur ces images d'archives. И книга построена на изображениях, как раз на фотографиях Виржини и на архивных фотографиях. Et sur ces photos, c'est un moment clé. На этой фотографии такой ключевой момент. Sur la photo de gauche, on voit un code au milieu de la page. И слева вы видите код в середине страницы. Et c'est un code de la police. Это полицейский код. Donc en fait, les images intimes de la famille étaient imprimées par la famille et données à la police, données à des médiums, données à des médias, des chaînes de télévision, données à la presse. Donc les souvenirs intimes étaient rendus publics. То есть то, что являлось чем-то достаточно интимным для этой семьи, да, то есть изображение, оно было передано в полицию, было передано в различные СМИ, то есть везде, где только можно. Et les photos étaient renvoyées à la famille avec ces codes de la police, qui est quand même une certaine violence dans leur histoire. И фотография, соответственно, потом была возвращена семье, но вот с этим уже с неким кодом, шифром, да, то есть что является неким, конечно, своего рода таким вторжением, нарушением. Et donc c'était un moment clé pour comprendre que ces photos étaient à la fois des évidences policières, des objets tactiles, et comment traduire ça dans le livre. Да, то есть это нам показывает, что вот эти изображения, эти фотографии, они стали в то же время уликами для полиции, то есть чем-то таким тактильным предметом, да, который, опять же, является чем-то большим, чем просто фотография. La photographie devient cet objet instable qui change tout le temps de statut. Да, то есть получается, что фотография становится таким переменчивым объектом, изменчивым, который постоянно меняет свой статус. Et qui a le portrait d'une personne disparue il y a 20 ans. То есть, с одной стороны, это фотография человека, который пропал 20 лет назад. Donc qui ne représente pas ce qu'elle serait aujourd'hui. То есть, который не представляет больше того, как этот человек выглядит сегодня. Donc le livre est un portrait, ce n'est pas une enquête. C'est un portrait. То есть книга это своего рода портрет, это не расследование, это скорее именно портрет. De l'absence. Портрет от этого отсутствия. Donc le traitement des archives, quand je suis arrivée à l'atelier de Virginie, j'ai vu qu'elle avait un énorme mur de travail avec tout le matériau du livre. И работа с архивом, она тоже может вестись по-разному. Когда я пришла к Виржини, я увидела, что у нее все вот эти материалы из архива висят на стене. Et je lui ai proposé que ça devienne le matériau du livre. И я предложила ей сделать это частью книги. Donc les images se répètent à travers le livre, mais toujours par fragments. Да, то есть изображения повторяются на протяжении книги, но все время фрагментарно. On ne voit jamais Suzanne en entier. Мы никогда не видим Сюзанну полностью. Qui correspond aussi à ce que dit la mère, que le dernier souvenir qu'elle a de sa fille, c'est la dernière photographie. И что соответствует как раз тому, что сказала мать, что этой девушке, что ее последние воспоминания о ней, это как раз вот эта фотография. Donc c'est devenu l'esthétique, partie de l'esthétique du livre. То есть это стало частью эстетики книги.
То есть это только на обложке мы видим Сюзанну полностью. C'est un autoportrait qu'elle a fait avec, en mettant la tête sur une photocopieuse. То есть это автопортрет, который она сделала, положив голову на ксерокс. Comme les fragments d'une histoire impossible à reconstruire. Да, то есть это похоже на фрагменты истории, которые невозможно восстановить. Это мать девушки. Dernière partie du livre. Последняя часть книги. C'est des extraits de la correspondance entre les médiums, les psychiques, la police et la famille. Parce qu'au départ, ils espéraient beaucoup que les psychiques pourraient les aider à retrouver leur fille. Это часть переписки, часть общения медиума, семьи и СМИ и полиции, то есть потому что надеялись, что, может быть, медиум поможет найти девушку. Chaque livre contient aussi un poster par un artiste forensique. В каждой книге также есть постер, сделанный qui imagine à quoi Suzanne pourrait ressembler aujourd'hui. Который представляет, сделал свое впечатление, как ему кажется, как эта девушка выглядела бы сейчас. Et on a aussi pris le parti pris de n'avoir aucun texte dans le livre. Также в книге нет совершенно текста. Et donc il y a ce manuel qui est comme un compendium. И есть небольшой такой документ вместе с ней. Où le livre c'est le livre dans le livre. То есть это по сути книга в книге. Avec toutes les des textes qu'on a commissionnés. Да, то есть совсем как раз текстом. Voilà. Donc il y a 3 posters et on ne sait pas quel poster il y aura dans le livre. И то есть есть 3 постера, и, соответственно, в каждой книге может быть один из 3. Donc c'est aussi un livre qui, comme le livre de Maya qu'on a vu avant, qui pose la question du statut des images et le statut des images dans le livre. Да, то есть это так же, как то, что мы видели с книгой Майи, когда книга нам ставит вопрос о статусе изображения в книге. Et je travaille beaucoup sur les qualités tactiles, haptiques du livre. Да, я часто работаю над как раз вот этим тактильным, гаптическим ощущением, то есть вот как мы воспринимаем осязательно книгу. Est-ce que c'est chaud? Est-ce que c'est froid? Est-ce qu'on tient à distance? Est-ce que ça nous éloigne? То есть теплая, она холодная, отдаляет она нас или приближает наоборот. Donc pour des livres ou des sujets aussi difficiles, c'est important de travailler sur ces qualités. Потому что для книг с таким непростым содержанием, с таким достаточно сложным сюжетом, это важно. Mais c'est aussi un débat technologique. Это также вызывает определенные технологические споры. Et c'est à ce à quoi on va arriver maintenant. Собственно, к чему мы сейчас и перейдем. Voilà le livre et Virginie. Вот вы видите эту стену и саму Виржини. Ça c'est le mur qui est dans le livre en fait. И вот часть этой стены как раз и есть в книге. У нас есть время еще? Avant de finir sur la recherche et sur ce que j'appelle aujourd'hui d'un point de vue technologique, l'image haptique, l'image tactile, je veux parler des projets d'éducation. В конце своей лекции я бы хотела поговорить о своем исследовании, вот как раз вот этих, как я подхожу к этому проблеме осязания в плане книг, в плане издания книг. Donc j'enseigne dans 2 écoles de design. Я преподаю в 2 дизайнерских школах. Et on vient de créer le premier master sur l'édition.
И мы создали первую магистерскую программу для издательского дела. qui s'appelle Experimental Publishing, qui est entre la programmation et le print. Да, то есть называется она «Экспериментальное издательское дело». Le coding, l'impression, le hacking. Oui, oui. То есть, который сочетает в себе, с одной стороны, как программирование, написание кода, так и саму печать. Donc, on vient de démarrer, on a juste le premier projet, donc ça c'est comment j'enseigne. Да, мы только что запустили вот этот проект, и вот это вот, вы видите меня, как я преподаю. Donc, on travaille ensemble Мы работаем вместе sur une édition. над изданием. Et on fait des field trips, des, comment on dit, des visites aussi, on va voir les acteurs de l'édition. Des imprimeurs, des... Мы также общаемся со всеми, кто создает книгу, то есть с теми, кто работает в типографии, с теми, кто работает на компьютере. Des designers, des librairies, des imprimeurs. On organise des événements. Donc là, ils sont à la recherche de matériaux. Здесь, например, видите, как мы занимаемся поиском материала. Et ça, c'est la première édition qu'on a réalisée. Это первое издание, которое мы осуществили. Sur la rareté des ressources. Rareté des ressources, oui. То есть о редкости ресурсов. Donc c'était l'idée que de faire un livre avec le minimum de moyens. То есть задача была сделать книгу с минимумом средств. Et sur la rareté des... C'était aussi le thème. И в то же время это и была тема книги, то есть вот когда, ну то, что у нас все меньше и меньше природных ресурсов. Donc ils ont fait un livre sous forme de jeu. То есть книга сделана в виде игры. Donc pour jouer, il faut détruire le livre. И чтобы играть, нужно разрушить книгу. Donc il faut choisir entre le fait d'être social et de jouer, ou de garder le livre comme un objet de collection. То есть надо выбирать, либо играть, то есть выбирать такую социальную функцию и играть, соответственно, разрушить книгу, либо сохранить книгу как физический объект, но тогда не играть. Donc la soirée de lancement, c'était une soirée de jeu. C'est une soirée de jeu. Le lancement. Pour lancer le livre, les gens venaient jouer en fait au jeu. То есть, ну, чтобы запустить эту книгу, люди начали играть. Voilà. Et là, c'est le livre quand il est vendu sous forme de livre. И вот вы видите книгу в виде самой книги. Donc c'était une réflexion sur les questions sur lesquelles on travaille. C'est un genre de version de Monopoly, mais sur la rareté des ressources aujourd'hui. Да, то есть здесь мы хотели поговорить как раз о вопросе того, что все меньше и меньше становится ресурсов, и в такой необычной форме это представить. Ça c'est le Design Academy à Eindhoven où j'enseigne. Это еще одна академия дизайна, где я преподаю. Et donc là aussi, ils font des éditions. Donc je peux faire un workshop, faire un livre en quelques heures ou en un an. То есть там очень по-разному тоже все происходит. То есть это может быть мастер-класс, где мы за несколько часов сделаем книгу, а можем издавать ее целый год. Là, les étudiants qui viennent de différents pays asiatiques, en 2 heures, ont inventé un template qui permet d'écrire en chinois, en japonais, en coréen, sur la base des mêmes lettres. И вот вы видите азиатских студентов из Азии, которые за несколько часов разработали шаблон, чтобы можно было писать на корейском, японском и китайском, используя как бы одни и те же буквы. C'était assez impressionnant. Было впечатляюще. Donc c'est pour montrer, quand on travaille ensemble, le degré de créativité et d'invention auquel on peut arriver. Да, то есть так вы видите, то есть до какого уровня творчества можно дойти, если работать вместе. Et la diversité de ce que ça peut devenir. И также разнообразие того, к чему мы можем прийти. Donc voilà. Et la dernière partie, ma recherche. И последняя часть моего исследования. Donc quand on parle de photographie aujourd'hui, on est dans un musée de photographie. Когда мы говорим о фотографии, мы сегодня находимся в музее фотографии. On peut s'apercevoir qu'en 2014, мы можем себе представить, что в 2014 году, ça c'est des données de 2015 sur le nombre d'images partagées par jour.
То есть количество фотографий, которые делаются в течение дня. qu'en 2014, c'est un tournant historique, То есть 2014 год был поворотным годом, où en une année, plus de photographies ont été produites que dans l'histoire entière de la photographie. когда за один этот год сделали больше фотографий, чем за всю историю фотографий. Et que ces chiffres augmentent bien évidemment chaque année. Ну и каждый год эти цифры, естественно, растут и растут. Qu'est-ce que ça veut dire pour nous, acteurs, Что это значит для photographes? нас, актеров, фотографов, художников? Comment cela impacte notre travail Как это влияет на нашу работу? et la manière dont on va circuler nos images? Le livre, И на то, как мы представляем нашу работу, то есть книги, во-первых, les médias sociaux, социальные сети. comment notre travail peut exister dans un tel environnement. Да, то есть как наша работа может в таком окружении существовать. Donc on voit apparaître d'un côté une digitalisation des contenus То есть, с одной стороны, мы видим, что все становится цифровым, все содержание. et de l'autre la réémergence du livre, А с другой стороны, заново появляется, заново dont ce рождается festival книга. serait un exemple. И вот этот фестиваль, собственно, может служить тому примером. Si on regarde ce qui s'est passé dans la musique il y a 15 ans, si on regarde dans l'industrie de la musique, Если мы посмотрим на отрасль, на музыкальную отрасль 15 лет назад, et si on compare avec l'industrie de l'édition, если мы сравним это с издательским делом, qu'est-ce qu'on peut apprendre? что мы можем извлечь из этого, какой урок? Et on voit qu'aujourd'hui, il y a plus de vinyles qui sont vendus que de CD. То есть мы видим, что сегодня больше продаются виниловых пластинок, чем компакт-диск. Depuis 2017. С 2017 года. Donc on voit le même parallèle entre le livre et le vinyle, И мы видим le retour vers l'analogue. ту же самую параллель с книгой, как вот возврат к винилу. Je pourrais parler ça beaucoup plus longtemps, mais c'est pas, on n'a pas vraiment. Я могла бы еще долго об этом говорить, но я думаю, что это не совсем, наверное, сейчас. Mais la question qui reste, c'est qu'est-ce que ça veut dire Но остается вопрос, si une image n'est plus cherchée par un œil humain, то есть что изображение теперь, возможно, ищется не человеческим взглядом, mais par une machine. а машиной. Alors je vais montrer quelques exemples. Я хочу показать несколько примеров. Voici, c'est aussi le chiffre de 2015, Это еще одни цифры. le nombre de 2015 métadata года. То есть partagés par minute. количество метаданных, которые обмениваются люди, ну, то есть которые появляются в сети буквально каждую минуту. Donc qui d'entre vous est sur des médias sociaux? То есть Qui est sur... Oui, кто из вас находится в соцсетях? tout le monde? Все? Donc voilà plus ou moins ce que vous devez produire de data par minute. Это примерно то, что вы производите каждую минуту. Donc qu'est-ce que deviennent ces data? То есть что становится с этими данными? Est-ce que vous avez une idée? Есть ли у вас какие-то Est-ce мысли? que vous avez le contrôle sur les informations Есть que ли у vous вас produisez? контроль за той информацией, которую вы производите? Donc quelques artistes réfléchissent sur ces questions Некоторые художники думают над этой темой et essayent d'y répondre. и стараются как-то на эти вопросы ответить. Comme on dit dans le milieu de la technologie, quand le produit est gratuit, vous êtes le produit. Да, то есть, как говорят в технологии, что если продукт бесплатный, то тогда вы и есть продукт. Donc vous produisez un travail qui est gratuit. То есть вы сделаете продукт, который является бесплатным. Un contenu créatif qui est mis à disposition gratuitement. Да, то есть то креативное содержание, наполнение, которое предоставляется всем бесплатно. Sur lequel vous n'avez plus le contrôle. И за которым у вас больше нет контроля. Et ce sont des questions très importantes. И это очень важные вопросы. Si on regarde à nouveau l'industrie de la musique, Если мы опять же обратимся к отрасли музыки, il est presque impossible pour aujourd'hui un musicien de gagner sa vie par la circulation de sa musique. Музыканту очень сложно сейчас заработать своим творчеством путем распространения как раз своих произведений. Donc comment cela, un processus similaire va avoir un impact sur les photographes Как же подобным образом это повлияет на процесс фотографии et sur les éditeurs? и на издательское дело? Comment se réapproprier nos contenus, notre créativité? Как бы опять себе вернуть, да, наше это содержание
творчество. Et ce qui est en jeu, c'est la culture. И это все идет через культуру. Donc c'est des questions importantes. То есть это очень важный вопрос, потому что речь идет о культуре. До некоторой степени важной хотя бы. Donc les médias sociaux, ça peut aussi produire ça. Социальные сети также могут производить такого рода вещи. Kim Kardashian a 17 millions de followers. У Ким Кардашьян 10 миллионов подписчиков. Et elle a produit son premier livre qui s'appelle Selfish. И она сделала свою книгу «Селфи». Selfish. «Селфиш». То есть... Le livre a été tiré à 150 000 exemplaires. И книга вышла 500 тысяч экземпляров. Chez Rizzoli. Chez Rizzoli, l'imprimeur. Rizzoli. У Rizzoli, издатель. L'éditeur considère que c'est un échec commercial. И издатель посчитал, что это коммерческий провал. Pour beaucoup d'entre nous, on voudrait bien un échec commercial de 150 000 exemplaires. Pour nous, c'est un succès, mais... Для нас, конечно, это был бы успех для многих из нас. Mais l'éditeur imaginait qu'avec ses followers, ce serait un succès beaucoup plus important. Но издатель ожидал, что с тем количеством подписчиков, которые есть у Ким Кардашьян, количество копий будет гораздо больше. Donc, voici l'exemple d'une carrière ou d'une pratique éditoriale construite uniquement sur les médias sociaux. То есть вот вы видите здесь издательскую практику, построенную исключительно вокруг социальных сетей. Aujourd'hui, l'industrie investit dans le machine vision et le machine learning. Сейчас очень много инвестируют в машинное зрение и в машинное обучение. Les médias sociaux, l'intelligence artificielle. Да, в соцсети и в искусственный интеллект. L'idéal commercial de beaucoup d'entreprises, и идеал коммерчески многих предприятий, c'est que les images deviennent des objets tactiles, чтобы изображения стали тактильными объектами, où le système de classification de l'intelligence artificielle то есть некая система классификации искусственного интеллекта permet d'identifier des objets qu'on peut acheter. Позволяла бы идентифицировать объекты, которые можно было бы покупать. Une des grandes entreprises de mode, Zalando, qui est une start-up allemande, И один из таких крупных немецких ont inventé стартапов модной одежды в Германии, Zalando, l'équivalent d'un Shazam, это эквивалент Shazam, cette application qui vous permet de trouver des morceaux de musique. То есть то, что приложение, которое вам позволяет найти музыку. Donc on met son téléphone sur une robe qu'on va voir dans un magazine. То есть вы в телефоне выбираете то платье, которое вы хотите найти в On магазине, clique, щелкаете на него on arrive directement sur le site и попадаете непосредственно на сайт. et en un clic, on peut acheter la robe que Где вы porte можете notre купить такое star платье. préférée. Donc ça c'est aussi le futur de la photographie. Да, это также будущее фотографии. Donc ça veut dire que le contenu qu'on va produire peut être utilisé de cette manière-là sans qu'on en ait le contrôle. Да, то есть вот содержание, которое фотограф производит, может быть использовано и таким образом. Où un détail d'une image soutiendra une industrie. Un détail d'une image. То есть, когда деталь изображения, Un может, vêtement, то есть un одежда, objet, например, un или verre. какой-то предмет, стакан, может поддерживать отрасль. Certains artistes comme Jennifer Lynn Moron Некоторые творческие люди, как Дженнифер Лин Морон, ont créé une start-up qui s'appelle Dome, она разработала стартап «Дом», où elle a inventé un système pour commercialiser ses propres métadatas. где она придумала, как, собственно, коммерциализировать, то есть как извлечь какую-то коммерческую пользу из собственных метаданных. C'est une des seules artistes à avoir réussi. И ей это удалось, пока единственному такому человеку. N'importe qui peut aujourd'hui aller... ils sont encore en train de construire la technologie, mais l'idée c'est que cette technologie puisse servir à n'importe qui d'entre nous pour aussi commercialiser tout l'ensemble des actions que l'on produit en ligne. То есть они еще дорабатывают технологию, но суть в том, что каждый из нас может использовать те данные, которые мы отправляем, которые есть в сети. Donc, quand on passe de la photographie argentique à la photographie digitale, on produit des métadatas. То
То есть, когда мы переходим от аналоговой Uniquement des фотографии к métadatas. цифровой, то мы как раз получаем метаданные, то есть только метаданные. Une photo, c'est des métadatas. Une photo digitale, c'est des métadatas. Да, то есть фотография это метаданные, цифровая фотография это метаданные. Qui donnent une géolocalisation, un lieu, un temps, Есть геолокализация, также метка по времени, des mots-clés ключевые слова, qui décrivent les photographies par des critères extérieurs. то есть что описывает фотографию внешними критериями. La technologie pour chercher des photographies, donc le machine vision, machine learning, le deep learning, essaye de classifier ces objets, ces métadatas, pour trouver du contenu. И как раз вот это машинное зрение и глубинное машинное обучение, они пытаются научить машину классифицировать вот эти данные и обрабатывать, соответственно, изображение через метаданные. Elle ne lit qu'un fragment des images. То есть машина читает только фрагмент изображения. Oups, je vais trop vite, à nouveau. Let's go back. Donc mon nouveau projet, et je fais finir la conférence là-dessus, Мой новый, последний проект, я на этом закончу свою лекцию. je suis en train de réaliser un nouveau livre photo sur la base de mes photographies. Faire un nouveau livre photo. То есть я сейчас в процессе, чтобы создать новую фотокнигу, Qui sera édité entièrement par intelligence artificielle. которая будет полностью издана с помощью искусственного интеллекта. Je pense qu'aujourd'hui, une bonne photographie, c'est une photo qu'on peut trouver. Я считаю, что сегодня хорошая фотография – это та фотография, которую можно найти. On peut en débattre, mais bon, c'est ça. Об этом можно спорить. Je travaille avec une start-up allemande qui a inventé ce qu'ils appellent des aesthetical algorithms. И я нашла немецкий стартап, который называется «Алгоритмы эстетики». Ils ont rentré des milliers d'algorithmes sur ce qu'ils appellent être une bonne photographie. То есть они пытаются разработать алгоритм, который будет понимать, что такое хорошая фотография. C'est aujourd'hui une des meilleures sociétés sur le marché de l'intelligence artificielle et de la photographie. То есть это сегодня один из таких передовых проектов в плане фотографии и искусственного интеллекта. Ils offrent aussi cette technologie comme un service. Они также предлагают эту технологию как услугу. Et le software est vraiment très très impressionnant. И то, что они сделали, очень впечатляет, то есть вот эта их разработка. On a pensé souvent que l'édition digitale, ça serait le e-book. Мы часто думали, что цифровое издание это будет вот как e-book, ну, Mais электронные книги. Il y a quasiment aucun e-book de photographe. Но практически нет никаких электронных книг по фотографии. Peut-être une centaine, un millier, mais très peu de projets pertinents. Сотни, тысячи, но практически никаких важных проектов. Pourquoi? Parce que la technologie n'est pas là pour traduire les images dans ce médium. А почему? Потому что, видимо, этот медиум, это средство не готово для того, чтобы представить Donc quand on фотографию. essaye de convertir le livre dans un format digital pour la photographie, on n'a pas vraiment de solution aujourd'hui. То есть, когда мы хотим книгу превратить в цифровую книгу, у нас, в общем-то, нет для этого нормальных средств. De mon point de vue, l'émergence l'année dernière et cette année de l'intelligence artificielle, l'irruption de cette technologie dans la photographie, И я считаю, что вот с появлением такой технологии, связанной с искусственным интеллектом, va fondamentalement transformer à la fois l'édition et la photographie. глубинно изменит как издательское дело, так и саму фотографию. Et il est important d'y réfléchir et de s'engager avec cette technologie. И важно думать об этом и участвовать, взаимодействовать с этой технологией. Donc je reviens à l'idée de départ. Quand c'est une machine qui va choisir mes photographies, comment cela va influencer ma manière de faire des photographies, mon esthétique, quand on sait que cette technologie ne peut lire qu'un fragment des images. То есть я возвращаюсь к своему вопросу, что когда не я, а машина будет выбирать, собственно, изображение, и когда она будет выбирать только какой-то фрагмент, а не все изображение. Elle peut lire une émotion, mais elle ne peut pas lire le contexte. То есть она может прочитать эмоцию, но не может прочитать контекст. Elle ne peut pas reconnaître certains textes manuscrits. Может узнать какой-то текст. Elle se trompe. Может ошибиться. Et il y a des biais de problématiques sur la manière dont ces algorithmes sont écrits. Да, и то есть есть много вопросов к алгоритмам, к этим. Mais en même temps,
Dans l'édition de presse, on est tout au début de ça, mais dans d'autres industries, comme j'ai montré avec la mode ou autres, ou les sciences, ces technologies sont déjà abondamment utilisées. Да, то есть, ну, если, например, в прессе это еще пока минимально используется, то в других отраслях, как я показала, например, в моде или в науке, это уже используется достаточно широко. Et remplacera à très court terme les photo-éditeurs. Я думаю, очень скоро заменит фотоиздателей. Étant moi-même photo-éditeur, bien évidemment, ces questions m'intéressent. Comme je suis moi-même photo-éditeur, ces questions m'intéressent. Поскольку я сама являюсь фотоиздателем, то такие вопросы меня, конечно же, интересуют. IM a réalisé le premier magazine en novembre, édité par intelligence artificielle, par leur technologie. Был первый журнал, который полностью подготовлен к изданию искусственным интеллектом. Et j'espère réaliser avec eux le premier livre photo. И я надеюсь, что с ними как раз сделать первую такую фотокнигу. Voilà. Спасибо. Спасибо. Друзья, я готова передать микрофон в аудитории, если у вас есть какие-нибудь вопросы. Или позвольте задать, может быть, вопрос мне для начала. Вот как, скажите, пожалуйста, сначала вы говорили о том, что для вас важна вот эта гаптическая составляющая книги, когда шла речь о лизографе, о разных техниках печати и о тактильном восприятии. А закончили вы именно метаданными и уже взаимодействие с машинами. А как вот эти два тренда, два важных пункта для вас соединяются? Вот книга будущего, о которой вы говорите, она должна быть и гаптической, и машинной, или не совсем... La photographie, c'est une machine. Фотография – это машина. Фотографирование, видимо, это было. То есть всегда так было. А как же, ну, я говорю скорее о формате фотографической книги, которая вы, будущее, которое сейчас было обрисовано, возможно, будущее. Il y a un débat, je ne sais pas s'il existe en Russie, dont Walter Benjamin a beaucoup parlé. Il appelait ça le haptic cinéma. Et il disait, il ne voulait pas parler juste du tactile, mais du haptique. Et je vais expliquer cette différence. Walter Benjamin. И я не знаю, известно ли об этих дебатах, да, Вальтера Бенджамина, о том, что кино как раз, чтобы вот оно было не просто тактильным, а именно гаптическим, то есть когда вот это вот, сложно объяснить это слово, то есть вообще как бы гаптически то, что мы можем схватить, то есть это с одной стороны физическое, а с другой стороны то, как мы это воспринимаем. C'est peut-être difficile de l'expliquer succinctement, mais c'est le cœur de ma recherche. То есть это может быть немного сейчас сложно объяснить, но вот это то, чем я как раз, это объект моего исследования. Il parle du début du cinéma et il dit quand on va au cinéma, notre œil touche l'écran et on est touché en retour. То есть он объясняет, что в начале кинематографа, да, когда люди приходили в кино, что глаз, он по сути касался экрана, а экран, в свою очередь, к нему прикасался глаз. Donc, il dit que notre relation aux images est une relation réciproque et émotionnelle. Ce qu'on voit nous touche et provoque une émotion. То есть наши отношения между нами и изображением, соответственно, они взаимные. И, соответственно, то, что мы видим, оно на нас влияет и вызывает у нас определенные эмоции. C'est à la fois poétique puisque l'œil touche l'écran, l'image, et l'image nous touche en retour. То есть это такой поэтический подход, то есть как бы мы касаемся изображения, изображение в свою очередь касается нас. Dans le cinéma, c'est construit dans la durée, image par image. Le cinéma, c'est 24 images par seconde ou 25 images par seconde. То есть в кинематографе это делается последовательностью, такой длительностью, да, то есть вот это идет 24 кадра, 25 кадров в секунду, и вот таким образом выстраивается. Donc, on doit, avec notre expérience, notre regard, notre mémoire, on reconstruit ce qu'on voit dans la durée. On se rappelle l'image d'avant,
dans le montage, on fait des ellipses, on enlève des choses, on change de temps, on change d'époque. Donc, en faisant appel à notre expérience, on construit cette histoire. Ну, соответственно, то есть у нас работает память, то есть мы помним картинку, которая была до, которая будет после, и таким образом у нас все это выстраивается во что-то, когда делают монтаж фильма, например, да, то есть там какие-то вещи убирают, и это потом, соответственно, достраивается нами. Donc c'est le troisième point, le tactile, la réciprocité, l'émotion, c'est le quatrième point, et l'appel à l'expérience. Да, то есть здесь ряд моментов. Это с одной стороны тактильное, с другой стороны эмоции, затем взаимность и такой призыв к опыту. Et il me semble que ça décrit parfaitement le livre photo contemporain. И мне кажется, что это как раз прекрасно описывает современную фотокнигу. Donc, c'est ça la relation que je fais. C'est-à-dire qu'un livre aujourd'hui, c'est fragmentaire, on n'a pas toute l'histoire, c'est tactile, c'est réciproque, c'est intime. То есть таким образом книга, она как раз получается такая, что она с одной стороны она фрагментарная, она неполная, она тактильная, она взаимная, émotionnelle. Donc je cherche à créer un vocabulaire ou une théorie qui rende compte de cette expérience du livre photographie aujourd'hui. Я пытаюсь, то есть, соответственно, разработать некий такой вокабуляр, некий словарь того, как вот передать этот опыт через эту современную фотокнигу. Je ne vois pas les livres photographie juste comme un objet optique, mais haptique ou tactile. Et j'essaie de construire une constellation qui permet de comprendre cette expérience. То есть я не вижу книгу как тактический объект или как оптический объект, или как только вот этот гаптический объект, а как все это вместе, который как раз позволяет почувствовать весь этот опыт. Je ne sais pas si ça répond à ta question. Не знаю, ответила ли я на ваш вопрос. Oui, non? Quoi? C'est pas clair. Я думаю, что суть вопроса была в том, что какой вы видите будущее книги. Она будет, ну, для меня остался вопрос неотвеченным, она будет все-таки материальная, ну, возможно, бумажная, не бумажная, не про наполнение, кто ее будет составлять. Не про то, кто будет составлять наполнение человека или искусственный интеллект, как она будет выглядеть. Je pense que le livre va continuer à exister pendant très longtemps dans sa forme actuelle. Я думаю, что книга продолжит очень долго существовать в своей настоящей форме, то есть какая она сейчас есть. Спасибо. И у меня вот есть еще свой вопрос, который я хотел бы задать. Скажите, когда вы принимаете решение и издаете книгу как конечный продукт, уже утвержденный, до этого объем книги и что туда входит, это важно, чтобы история была закончена, или все-таки объем имеет значение? Почему я задаю этот вопрос? Время очень сильно ускорилось, и нам сейчас, вот как в кино, приходится делать более частый монтаж. То есть рекламный ролик 20 секунд — это уже много. Я знаю много фильмов, которые сначала люди снимали там 2, 3, 5 месяцев, наснимали, получилось 5 часов, но все равно его режут, и дольше, чем 3 часа кино не показывают. И то это фэнтези какой-то. Соответственно, вот мы сейчас здесь на выставке видели очень много книг разного объема. И по себе я могу сказать, что я не всегда был готов с интересом исследовать полный объем книги. И вот в ваших книгах я вижу, что, допустим,
даже аннотацию, ну, как правильно сказать, вот эта текстовая часть, она вложена отдельно. Как вы определяете вот этот объем книги, чтобы он был полно воспринят? Au départ, dans le livre, il n'y avait pas du tout de texte. Et quand on a fini la maquette, on s'est rendu compte que c'était nécessaire de donner plus d'informations et de justement donner ce contexte des images. Mais on était gêné, de par la nature de l'histoire, de les mettre sur les images ou dans le livre. То есть вначале вот эту книгу, например, ну, про пропавшую девушку, ее создали вообще без текста, но когда мы ее сделали так, мы поняли, что надо все-таки дать какой-то контекст, но вот мы не чувствовали себя в состоянии как-то на эти фотографии что-то поместить, то есть, ну, рука не поднималась, поэтому, соответственно, решили сделать это вот такой, ну, вот таким вложением. Спасибо. Donc c'est un compendium, c'est-à-dire si on veut en savoir plus sur l'histoire, on peut, on a l'occasion, toute l'information est là. То есть это как такое дополнение. То есть если человек хочет узнать больше об этой истории, то вот есть, можно почитать. А не хочет, то может, соответственно, и не почитать. Спасибо. Et pour revenir à la question précédente, je pense que plusieurs formes vont continuer à coexister, puisque, comme je l'ai expliqué, la technologie pour faire vraiment des livres digitaux n'est pas vraiment là. Donc tout le monde expérimente, mais il n'y a pas encore un modèle qui a pris le dessus. И отвечая на предыдущий вопрос, я думаю, что очень долго, еще очень много разных форм книги будут сосуществовать, потому что, вот, как я вам показала, еще нет какого-то, ну, единого цифрового формата, да, который бы превалировал, то есть который бы был доминирующим. Поэтому я думаю, что очень долго сейчас люди экспериментируют и ищут, и вот, ну, пока будет разное. Donc il y a plein de formes hybrides qui coexistent en ce moment. В данный момент существует очень много различных гибридов. Добрый вечер. В конце вашей лекции прозвучало некое метафизическое утверждение. Заключалось оно в том, что фотография – это машина. Я был бы вам крайне признателен, если бы вы пояснили, что вы имели в виду. Si je travaille avec ça, c'est une machine, bon, c'est un média, c'est l'intermédiaire entre mon regard et cet objet ou celui-là. Тогда у меня к вам вопрос. Сейчас я перейду. Спасибо. Тогда у меня к вам вопрос. Понял. То, что вы мне продемонстрировали, это машина или это методы технологии, которые на современном этапе развития цивилизации позволяют создавать изображения? Правильно я поняла, что суть в том, является ли это то, что создает изображение, или просто способ, ну, средством, который помогает нам создавать? Правильно я вас поняла? Технология – это совокупность неких приемов, которые начинают быть доступны человеку и человечеству на определенном этапе его развития, с помощью чего он может совершать некие действия, которые по своей сложности отличны от того, что он делал до того. Но это не является видовым или родовым отличием.
речь была о том, что телефон, он просто последний, то есть телефон это машина, и, соответственно, через него вы смотрите наверх, делаете фотографии, то есть это ваше. Поэтому фотография машина. Но это тоже машина. Это глазом через какой сводник? Я еще никак просто прибужу. Чуть-чуть опережаете сводник. Уже следующий вопрос. C'est une très belle question et c'est une question qui visiblement fait beaucoup d'écho dans le public. Je ne sais pas si je peux y répondre brièvement. Les révolutions sont toujours technologiques. То есть это тот вопрос, который явно сейчас всех волнует. Здесь я не знаю, смогу ли я кратко на него ответить. То есть le philosophe Wilhelm Flusser disait que les révolutions sont toujours technologiques. Et ces technologies sont une extension de nous. La photographie en dehors de la caméra obscura, ça a toujours été une machine. Et comment élaborer brièvement, je ne sais pas très bien, mais... Je ne sais pas si je peux le faire. Может быть, следующий наводящий вопрос, который тут видит. Да, вот надо следующий вопрос ставить, потому что... У меня накопилось несколько наводящих вопросов. У всех одинаковые машины, почему-то фотки у всех разные. Первый наводящий вопрос. Скажите мне, пожалуйста, может ли та машина, которая в вашей интерпретации началась с камеры обскура и заканчивается сегодня мобильным телефоном, производить изображение без участия человека? Второй вопрос. Если мы будем рассматривать только все в рамках технических устройств, которые позволяют человеку получить изображение, не является ли в таком случае человек набором органических инструментов, который создан тут на ваш выбор? Если вы атеист, то природой, если вы человек верующий, то Господом Богом, для производства неких функций. И на самом деле это не что иное, как игра белков. Потому что любое наше действие, любая наша мысль и любое наше чувство – это белки, это гормоны, это химические реакции. И в этом смысле можем ли мы провести параллель между бытием человека и способом получения изображения с помощью технических устройств, которое называется, если это обобщать, фотокамера. Il y a beaucoup de manières de faire des images, par le langage, par l'imaginaire ou par la photographie. Есть много способов создавать изображение с помощью фотоаппарата, с помощью языка, с помощью воображения. La photographie n'a pas l'exclusivité. То есть не только фотографии, нет здесь эксклюзивности какой-то. Спасибо, вы мне все очень хорошо объяснили. Благодарю вас. Возможно, какие-то еще остались вопросы, Гервин? Да. Спасибо за рассказ. И вы упомянули о том, что работаете над PhD, над докторской диссертацией. Не могли бы вы рассказать немножко поподробнее? То есть понятно, что вот ряд вопросов, которые уже сегодня прозвучало, там, скорее всего, рассматривается, но в принципе, да, в чем задача этой работы, что сейчас происходит с ней?
La recherche a démarré sur l'édition comme pratique artistique. То есть исследование началось как лечение. То есть издательское дело как художественная практика. Il y a déjà quelques années, vers 2008-2009, quand commençait l'émergence de ce mouvement de self-publishing, То есть это началось в 2008-2009 году, когда очень много стало самопубликаций, ну как сам издат, да. Et ça m'intéressait c'était plus comme un statement de définir ou d'établir l'édition comme une pratique artistique. À l'époque, le livre, on parlait du livre d'artiste, mais on ne parlait pas de publishing. То есть мне было интересно вот как раз рассмотреть вот это заявление, да, утверждение о том, вот, когда делают свои собственные книги, то есть всегда были книги художников, но никогда речь не шла об издательстве. La discussion était centralisée sur l'esthétique du livre d'artiste, c'est même un livre assez connu de Mauguelin Delcroix, et pas sur les autres questions. Esthétique du livre d'artiste, du livre d'artiste. Oui, du livre. То есть суть была в том, чтобы сконцентрироваться именно на эстетике книги, с художественной точки зрения. Et en parlant de publishing, au lieu de parler du livre, d'artiste, de l'objet lui-même, j'avais envie de sortir de la conversation et de parler du processus, du concept de la production, mais aussi de l'économie et de la circulation du livre. То есть в отличие как раз вот от того, что когда книга это просто художественный объект, мне было интересно также говорить об издании, ну, то есть об такой физической, технической стороне дела, да, то есть как это делается, о самом процессе, о том, что дальше происходит, об экономических вопросах, о распространении книги. Et petit à petit, ce travail a évolué sur ce que j'ai montré ou ce que j'ai abordé à la fin du livre, qui est plus l'interaction des images à l'intérieur du livre. Постепенно оно пришло к тому, что вот я вам показала, то есть это такое, по сути, взаимодействие изображений в рамках книги. Mais aussi l'environnement socio-économique reste déterminant. Ну и социокультурный контекст, он остается определяющим. Ça répond. Ну что ж, большое спасибо сегодня нашему лектору, спасибо аудитории. Данных, а не от их количества. То есть, когда ты не говоришь, какие данные,